Во-первых, особенно старые дома, там же, ж, начиная от советской власти, никто никогда ничего не ремонтировал. Там все сгнило. Получается, возьмут на людей сбросят траты. А в течение 30-50 лет люди ж платили деньги на обслуживание прибудинковых территорий, канализации, трубопровода. Куда эти деньги делись? Разворованные деньги. То есть прежде чем сбросить на людей, нужно привести в человеческий вид жилье, а потом уже передавать. А если не приводят, просто сбрасывают траты на людей. Вот и все. По-моему, надо отказаться от них. Я работал в ЖЭКе, знаю эту всю кухню. Или чтобы были в ЖЭКе ассигнования. Судя по прессе, в интернете, по газетам, вроде бы СББ лучше. Потому что опыт вроде и Днепропетровска показывает, что там, где люди самоорганизовались и создали ОСББ, они сами вправе распоряжаться средствами и выглядят гораздо лучше и подъезды, и дворы. Поэтому, хотя я на левом живу, ну, не знаю, мне кажется, крона там более-менее работает. По правому, конечно, читаешь прессу, уже обстоит дело вот так. Ну, я думаю, правильно. Лучше кооператив. Мне кажется, что Жеки. Не могу сказать. У нас дом великий, но не найдется такого человека, чтобы взял на себя. Наверное, пусть бы этим занимались ЖЭКи, ну чтобы была возможность спросить. Потому что люди сами в любом жилом доме, сколько я знаю людей, и сам когда-то жил там. Э, почему отрезают газ? На втором этаже Люди не платят, отрезают весь стояк, люди невиновны. Так само вода и свет и все остальное. Живут люди разные, пенсионеры, которые не заинтересованы, у которых нет средств. Найти ответственного человека, как они объясняют, у него должно быть образование, желание, ему за это надо платить. Не все с этим согласны. Поэтому лучше, как все было в советское время. Есть государство, оно за это несет ответственность. Главное, чтобы было с кого спросить и получить качественное обслуживание. Вот это самый оптимальный вариант, я так думаю. Ну, знаете, я не знаю. Но мне кажется, что это только лишнее выжимание денег с людей. А как был бардак при как так и при ОСБ будет бардак. А вот это все тут вот мероприятие, это... Они что же не предлагают? Ставить, оставлять значит, начальника Жека, оставлять бухгалтера. За что им деньги будем платить? Ну за что? Вообще нет. А, а прежде всего нужно отремонтировать дома, отремонтировать подъезды, сантехнику. Ну не везде, конечно, но трубы у нас вдво... войти невозможно, вонь стоит. Поэтому нет смысла. Это все ляжет на плечи людей. А кому это нужно? Мы платили такие колоссальные деньги, платим. А за что? Простите, но, но... это так. Правильное. Даже очень правильно. А почему? Вот какие преимущества? Э, какие преимущества? От Джеха мы никогда ничего не, не дожидаемся, не можем добиться ничего. А это уже сами будем решать. Что делать, как делать, и за сколько делать, и кому делать. Как думаете, в вашем доме найдутся инициативные люди? Все. То есть найдутся... У меня восьмиквартирный дом, все восемь это самое, мы уже обсуждали этот вопрос. Все восемь квартир, все это самое за. Безусловно, правильно. Ну, хозяева этих квартир, хозяев домой становятся сами хозяевами. Понимаете? Не надо там искать где-то на стороне кого-то. Тем более эти жеки, они дискредитировали уже себя в полной мере. Поэтому все нормально. Как думаете, в вашем доме найдутся инициативные люди, кто возьмет на себя? Вовы? Конечно, конечно. У нас каждый третий там инициативный.